Боже, милостивый нам грешным. Создавший нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи. Прости и помилуй нас, грешных, благослови. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесному, Утешителю души истинной, и же везде сои вся исполняй, сокровище благих и жизни подателю. Приди и вселися в ней очистенной от всякие скверны, и спаси, блажи души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже и си на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Услышь, Боже, вопль мой, внемли молитве моей, от конца земли взываю к Тебе, в уныние сердца моего. Возведи меня на скалу, для меня недосягаемую, ибо Ты прибежище мое, Ты крепкая защита от врага. Да живу я вечно в жилище Твоем и покоюсь под кровом крыл Твоих, ибо Ты, Боже, услышал обеты мои и дал мне наследие боящихся имени Твоего. Приложи дни ко дням царя, лета его продли в рот и рот, да пребудет он вечно пред Богом, заповедуй милости и истине охранять его. И я буду петь имени Твоему вовек, исполняя обеты мои всякий день». Помощник и покровитель явился мне ко спасению, он Бог мой, прославлю его, Бог отца моего и превознесу его, ибо он торжественно прославился. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Агнец Божий, взявший грехи всех, сними с меня обременительную тяжесть греха, и как милосердный даруй мне слезы умиления. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. К Тебе я припадаю, Иисусе, согрешила пред Тобою. Смилуйся надо мною, сними с меня обременительную тяжесть греха, и как милосердный даруй мне слезы умиления. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не входи со мною в суд, внося мои дела и следуя слова, и изобличая стремление, но пощедротом Твоим, презирая мои несчастья, спаси меня, всесильный. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Время покаяния, к Тебе прихожу, моему Создателю, сними с меня обременительную тяжесть греха, и как милосердный даруй мне слезы умиления. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. В грехе расточив богатство души, я лишен благочестивых подвигов, но, испытывая голод, взываю, Господь, податель милости, спаси меня. Преподобная Матерь Мария, моли Бога о нас. Склонившись пред божественными законами Христа, ты, оставив необузданное стремление к наслаждениям, и к нему приступила, и всеблаговейно выполнила все, как одну добродетели. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу!
Пресносущной Троице, которой мы поклоняемся в одном существе, сними с меня обременительную тяжесть греха, и по своему милосердию даруй мне умилительные слезы, и ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Богородица, надежда и помощь всем прославляющим Тебя, сними с меня обременительную тяжесть греха, и как непорочная владычица, прими меня кающегося. Видите, видите, что я Бог, в древности одождивший манну и источивший воду из камня для народа моего в пустыне, единой десницей и крепостью моей. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я убил, вопиял, рыдая ломех, мужа в язву мне, юношу в струп, а ты, душа моя, изгрязнивши плоти из пятна фум, не трепещешь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ты умудрилась бы, душа, построить своими вожделениями башню и воздвигнуть крепость, если бы Творец не смешал замыслы твои и не низверг на землю твои изобретения. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. О, сколь подражал я прежнему убийце Ламеху, убивший сластолюбивыми стремлениями душу, как мужа, ум, как юношу, тело же, как убийца Каин, как брата. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Некогда Господь одождил огонь от Господа, попалив пылающий страстями беззаконие содомлян. Ты же, душа, разожгла гиенский огонь, в котором должна будешь сгореть. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Покрылся я ранами, избит побоями, вот пронзившие мою душу и тело стрелы, струпы, повреждения громко выкликают следы ударов самопроизвольных моих страстей. Преподобная Матерь Мария, моли Бога у нас. Утопая в мезде золота, Мария простерла свои руки к милосердному Богу, и Он, всячески ища твоего обращения, человеколюбно подал тебе, как Петру, божественную руку. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Безначальная, несозданная Троица, нераздельная единица, прими меня, кающегося, спаси согрешившего. Я твое создание, не презрей, но пощади, избавь меня от наказания огнем. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пречистая Владычица, Богородительница, надежда для прибегающих к Тебе и пристань для застигнутых бурей, Твоими молитвами умилостив и для меня милостивого Создателя и Твоего Сына. На камне Твоих заповедей утверди, Господи, поколебавшееся сердце мое, ибо Ты один святый Господь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Порабощенная произволом и породивши нового Измаила дерзость, Ты стала, душа, подобна древней египтянке Агаре. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ты знала, душа моя, представлявшуюся от земли до неба Яковлеву лестницу, почему же ты не стяжала безопасного восхода благочестия? Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Уподобляйся священнику Божию, одинокому царю Мелхиседеку, образу жизни Христа среди людей в мире. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Обратись и восстинай, несчастная душа, прежде чем дойдет до конца праздник жизни, прежде нежели Господь заключит дверь чертога брачного. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Обратившись назад, не сделайся, душа, соляным столбом, да устрашит тебя пример содомлян, спасайся, горе Всегор. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не отринь, владыко, моления воспевающих тебе, человеколюбицу, милосердись и просящим с верою даруй прощение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу!
простая, несозданная Троица, безначальное в троичности лиц воспеваемое существо, спаси нас с верою поклоняющихся державе Твоей, и ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Ты, Богородительница, без мужа родила вне времени родившегося от Отца Сына, и дивное чудо прибыла девою при млекопитании. Услышал пророк о пришествии Твоем, Господи, и устрашился, что Тебе угодно родиться от девы и явиться людям, и сказал: услышал я весь и Тебе, и устрашился. Слава силе Твоей, Господи! Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Время жизни моей кратко исполнено огорчений и пороков, но прими меня в покаянии и призови к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей пищи врага. Спаситель, умилосердись надо мною. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Человек, облеченный царским достоинством, венцом и багряницею, много имевший и праведный, изобиловший богатствами и стадами, внезапно обнищав, лишился богатства, славы и царства, но Ты вывел его в Твой свет. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Если он, будучи праведным и безукоризненным более всех, не избежал козни и сетей обольстителя дьявола, то что сделаешь ты, грехолюбивая несчастная душа, если что-нибудь неожиданное постигнет тебя? Да не возвратишься назад, как пес на свою блевотину. Ты до ныне хранишь меня, Боже! Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Высокомерен я был на словах, дерзок и в сердце, напрасно и тщетно, и Ты не осудил меня с фарисеем. Даруй мне смирение мытаря, и к нему причисли один милосердный правосудный. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Знаю, милосердный, согрешил я, осквернив сосуд моей плоти, но Ты принял меня в покаянии и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей и пищей врага. Сам Ты, Спаситель, умилосердился надо мною. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Истуканом я сделал сам себя, исказив душу свою страстями, милосердный, но Ты принял меня в покаянии и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей пищи врага. Сам Ты, Спаситель, умилосердился надо мною. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Не послушал я некогда голоса Твоего, нарушил Писание Твое, Законодатель, но Ты принял меня в покаянии и призвал к познанию истины, чтобы не сделаться мне добычей пищи врага. Сам Ты, Спаситель, умилосердился надо мною. Преподобная Матерь Мария, моли Бога нас. Увлекшись в глубину великих пороков, Ты, Мария, не погрязла в ней, но высшим помыслом через деятельность явно поднялась до совершенной добродетели, дивно изумив ангельскую природу. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Нераздельным по существу, неслиянным в лицах богословски исповедую Тебя, троичное единое божество, соцарственное и сопрестольное, возглашаю Тебе великую песнь в небесных обителях, троекратно воспеваемую, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. И рождаешь Ты, остаешься девою, в обоих случаях сохраняя по естеству девство. Рожденный Тобою обновляет законы природы, а девственное чрево рождает. Когда хочет Бог, то нарушается порядок природы, ибо Он творит, что хочет. От ночи бодрствующего просвети меня, молю, человеколюбец, путеводи меня в повелениях Твоих и научи меня, Спаситель, исполнять Твою волю.
Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Подражая скорченной жене, пришел я, припал к ногам Иисуса, чтобы Он исправил меня, и Ты, душа моя, могла ходить прямо по стезам Господним. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Если Ты глубокий колодец, Владыка, то источи мне струи из пречистых ребр своих, чтобы я, как самарянка, испив, уже не жаждал, ибо Ты источаешь потоки жизни. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Силамом да будут мне слезы мои, Владыка, Господи, чтобы и мне омыть очи сердца и умственно созерцать Тебя, предвечный свет. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. С чистой любовью, возжелав поклониться древу жизни всеблаженная, Ты удостоилась желаемого, удостой же и меня достигнуть высшей славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Тебя, Пресвятая Троица, прославляем за единого Бога. Свят, свят, свят Отец, Дух, Сын и Дух, простое существо, единица вечно поклоняемая, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. В Тебе нетленная, не познавшая мужа, Матерь Дева, облег собой состав, сотворивший мир Бог, и соединил с собой человеческую природу. От всего сердца моего я воззвал к милосердному Богу, и Он услышал меня из ада преисподнего, и воззвал жизнь мою от погибели. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Я та драхма с царским изображением, которая с древности потеряна у Тебя, Спаситель, но, засветив светильник предтечу Своего слове, Ты искал и нашел меня, свой образ. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Восстань и низложи плотские страсти, как Иисус Амалика, всегда побеждая гаванитян обольстительные помыслы. Ты всегда даешь силу, поражаешь врага, Боже мой! Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас! Чтобы угасить пламень страстей, Ты, Мария, пылая душой, непрестанно проливала потоки слез, при изобилии которых даруй мне рабу Твоему. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Возвышеннейшим образом жизнь на земле Ты, Матерь, приобрела небесное бесстрастие, поэтому ходатайствуй, чтобы воспевающие Тебя избавились от страстей по Твоим молитвам. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Я Троица, несоставная, нераздельная, раздельная в лицах, единица, соединенная по существу, свидетельствует Отец, Сын и Божественный Дух, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Чрево Твое родило нам Бога, принявшего наш образ, Его, как Создателя всего мира, моли, Богородица, чтоб по молитвам Твоим нам оправдаться. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Душа моя, восстань, что ты спишь, конец приближается, ты смутишься. Пробудись же, чтобы пощадил тебя Христос Бог, вездесущий, все наполняющий. Ты услышал мольбу мою и исполнил попрошение ее. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Душа моя, восстань, что ты спишь, конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, чтобы пощадил тебя Христос Бог, вездесущий, все наполняющий. Ты услышал мольбу мою и исполнил попрошение ее. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Мы согрешили, жили без закона, неправо поступали пред тобою, не сохранили, не исполнили, что ты заповедал нам, но не оставь нас до конца, Боже, отцов. Слава тебе, Боже наш, слава тебе.
Дни мои прошли, как сновидение пробуждающегося, поэтому, подобно Эзеки, я плачу на ложе моем, чтоб продлились годы жизни моей. Но какой Исаия посетит тебя душа, если не Бог всех? Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Припадаю к тебе и приношу тебе со слезами слова мои. Согрешил я, как не согрешила блудница, и жил в беззаконии, как никто другой на земле. Но ты умилосердился надо мною, владыка, над созданием своим, и восстановил меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже, на слава тебе. Затмил я образ твой и нарушил заповедь твою. Вся красота помрачилась во мне, и светильник погас от страстей. Но милосердие Спаситель, и возврати мне, как поет Давид, веселье. Слава тебе, Боже, на слава тебе. Обратись, покайся, открой сокровенное, скажи Богу Всеведущему. Спаситель, ты один знаешь мои тайны, но сам помилуй меня, как поет Давид, по твоей милости. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава преподобная Матерь Мария, моли Бога о нас. Воззвавших пречистой Богоматери, ты обуздала неистовство страстей, прежде жестоко свирепствовавших, и посрамила врага обольстителя. Даруй же ныне помощь скорби мне, рабу твоему. Преподобная Матерь Мария, моли Бога о нас. Кого ты возлюбила, кого избрала, для кого изнуряла плоть преподобная, моли ныне Христа о рабах твоих, чтобы он по своей милости ко всем даровал мирное состояние почитающим его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица простая, нераздельная и ненасущная. И одно божество, свет и свет, три свята, и одно лицо свято. Бог Троица, воспеваемая в песнопениях, воспой же и ты, душа, прославь жизнь и жизни Бога всех, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Воспеваем тебя, благословляем тебя, поклоняемся тебе, Богородительница, ибо ты родила одного из нераздельной Троицы Христа Бога, и сама открыла для нас, живущих на земле небесные обители. Кого прославляет воинство небесное, пред кем трепещут херувимы и серафимы, того все существа и творения воспевайте, благословляйте и превозносите во все века. Слава тебе, Боже, на слава тебе! Изливая сосуд слез, как мира на голову, Спаситель, взываю к тебе, как ищущая милости блудница, приношу моление, прошу о получении мне прощения, и ты милостиво принял меня. Слава тебе, Боже, наш, слава тебе! Хотя никто не согрешил пред тобою, как я, но, милосердный Спаситель, ты принял меня, кающегося, со страхом и с любовью взывающего. Я согрешил пред тобою одним, помилуй меня, милосердный. Ты обнял меня с любовью, как блудного сына. Благодарю тебя, Господи, Боже мой, что даровал мне рождение свыше, рождение от Духа твоего, от Святого Евангелия через Новый Завет. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ты пощадил, Спаситель, создание свое, и как пастырь отыскал потерянного, возвратил заблудшего, отнял у волка и садил меня агнцем на пастбище твоих овец. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Когда ты, милосердный, воссядешь, как судья, откроешь грозное величие твое, свое, Спаситель, о, какой ужас тогда! Печь будет гореть, и все трепетает пред неумолимым судом твоим. Но меня ты уже вписал в книгу жизни и перевел от смерти в жизнь. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Матерь незаходимого света Христа, просветив тебя, освободила от мрака страстей, поэтому, приняв благодать Духа, просвети, Мария, искренно прославляющих тебя. Преподобная Мать Мария, моли Бога о нас. Увидев в тебе, Матерь, поистине новое чудо, святой засиму удивился, ибо он увидел ангела во плоти,
и весь преисполнился изумлением, воспевая Христа вовеки. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Безначальный Отче, собезначальный Сын, Утешитель, Благий Дух, Правый Родитель, Слово Божие, безначальное Слово Отца, Дух Животворящий и Созидающий, Троица Единая, прими благодарность за призвание Царства Сына Божия, и ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Мысленная Порфира, плоть Эммануила, соткалась внутри твоего чрева, пречистая как бы из вещества пурпурного, потому мы почитаем тебя истинною, Богородицу. Рождество от бессеменного зачатия неизъяснимо, без мужной матери нетленен плод, ибо рождение Бога обновляет природу, поэтому тебя, как Богоневесту Матерь, мы все роды православно величаем. Слава тебе, Боже, на слава тебе! Умилосердись, спаси и помилуй меня, сын Давидов, словом исцеляющий беснующихся, и скажи, как разбойнику, милостивые слова. Истинно говорю тебе, со мною будешь в раю, когда приду я в славе моей. Слава тебе, Боже, на слава тебе! Разбойник поносил тебя, разбойник же и Богом исповедал тебя, и себя оба на кресте, но милосердный, как уверовавшему разбойнику, познавшему тебя, Бога, открыл мне дверь славного твоего царства. Слава тебе, Боже, на слава тебе! Тварь содрогалась, видя тебя распинаемым, горы и камни от ужаса распадались, и колебалась земля. Преисподняя пустела, и свет среди дня помрачался, взирая на тебя, Иисус, плотью, как кресту пригвожденного. И ты даровал мне в это поверить искренно от всей души по слову твоему, всею душою полюбить святую и духоносную Библию. Слава тебе, Боже, на слава тебе! Достойных плодов покаяния ты ждешь от меня, единый Спаситель. И хотя сила моя истощилась во мне, даруй мне всегда сокрушенное сердце и духовную нищету, чтобы я принес их тебе, как благоприятную жертву. Ты оживил меня через слово твое, через богодарованную Библию. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Судья мой, знающий меня, когда опять придешь ты с ангелами, чтоб судить весь мир, тогда, обратив на меня милостивый взор, пощади, Иисусе, и помилуй меня, согрешившего более всего человеческого рода. Ты сказал, что верующий тебя имеет жизнь вечную, и я поверил в тебя, как в моего Спасителя, все это познавая через Библию и внимая Духу Святому, особенно на молитвы и при принятии святых и животворящих твоих таинств. Благодарю тебя, Господи, Боже мой, преподобная Матерь Мария, моли Бога о нас. Ты увидела необычайное в своей жизни, удивила всех, как чины ангельские, так и человеческие сонмы, духовно пожив и превзошедшую природу. Поэтому, Мария, ты как бесплотная, шествуя стопами, перешла Иордан. Преподобная Матерь Мария, моли Бога о нас. Склони Творца на милость к восхваляющим Тебя, преподобная Матерь, чтобы нам избавиться от огорчений и скорбей, отовсюду нападающих на нас, чтобы, избавившись от искушений, мы непрестанно величали прославляющего Тебя, Господа, преподобный Отче Андрея, моли Бога о нас. Андрей, досточтимый отец преблаженный, пастырь Крицкий, не переставай молиться за воспевающих тебя, чтобы избавиться от гнева, скорби, погибели и бесчисленных прегрешений нам всем, искренне почитающим память твою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Прославим Отца, превознесем Сына, с верою поклонимся Божественному Духу, нераздельной Троице, единой по существу, как свету и светом жизни, и жизням животворящему, и просвещающему пределы вселенной, и ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Сохраняй град свой, пречистая Богородительница, под твою защиту он царствует с верою, и от тебя получает крепость, и при твоем содействии неотразимо побеждает всякое бедствие, берет в плен врагов,
и держит их в подчинении. Как возделены жилища Твои, Господи, силы, стомилась душа моя, желая во дворы Господни. Сердце мое, плоть моя восторгается к Богу живому, и птичка находит себе жилье, и ласточка гнездо себе. Где положить птенцов своих у алтарей Твоих, Господи, сил, Царь мой и Бог мой, блаженны живущие в доме Твоем. Они непрестанно будут восхвалять Тебя, блажен человек, которого сила в Тебе, и у которого в сердце стези направлены к Тебе. Проходя долину и плача, они открывают в ней источники, и дождь покрывает ее благословением. Приходят от силы в силу, являются пред Богом на сегодня. Господи Боже, сил, услышь молитву мою, внемли, Боже Яковлев. Боже, защитник наш, приникни, призри на лицо помазанника Твоего. Ибо один день в дворах Твоих лучше тысячи желаю. Лучше быть у порога в доме Божьем, нежели жить в шатрах нечестия. Ибо Господь Бог есть солнце и щит, Господь дает благодать и славу ходящих непорочности, Он не лишает благ. Господи, сим блажать человек, уповающий на Тебя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От Матфея, Святого Евангелия, чтение. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе. Продев. Да нам концовка будет еще. Не знаю. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Тогда подобно будет Царство Небесное десяти девам, которые, взяв светильники свои, вышли навстречу жениху. Из них пять было мудрых и пять неразумных. Неразумные, взяв светильники свои, не взяли с собой масла. Мудрые же вместе со светильниками своими взяли масло в сосудах своих. И как жених замедлил, то задремали все и уснули. Но в полночь раздался крик: «Вот жених идет, выходите навстречу ему!» Тогда встали все девы те и поправили светильники свои. Неразумные же сказали мудрым: «Дайте нам вашего масла, чтобы... потому что светильники наши гаснут». А мудрые отвечали: «Чтобы не случилось недостатка и у нас, и у вас, пойдите лучше к продающим и купите себе». Когда же пошли они покупать, пришел жених, и готовые вошли с ним на брачный пир, и двери затворились. После приходят и прочие девы и говорят: «Господи, Господи, отвори нам!» Он же сказал им в ответ: «Истинно говорю вам, не знаю вас. Итак, бодрствуйте, потому что не знаете ни дня, ни часа, в который придет Сын Человеческий». Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Святитель Иоанн Златоуст, беседа на 125-й псалом. Утешение в скорби. Как сеющий должен работать, трудиться, проливать пот и переносить холод, так и упражняющийся в добродетели. Ничему так не свойственно покоя, как человеку. Посему Бог сделал путь его узким и тесным. Даже не только дела добродетель, но и дела житейские Он соединил с трудом. И последнее гораздо более. И сеятель, и строитель, и путник, и дровосек, и ремесленник, и всякий человек, если хочет приобрести что-нибудь полезное, должен работать и трудиться. И как семена имеют нужду в дожде, так и мы в слезах. Как землю нужно пахать и копать, так и для души вместо заступа нужны искушения и скорби, чтобы она не произрастила худых трав, чтобы смягчить ее жесткость, чтобы она не возгордилась. И земля без тщательного возделывания не приносит ничего здорового. Как сеятель не унывает, хотя ему предстоит много трудностей, представляя обильную жатву, так и страждущему не должно унывать, хотя бы много встретилось ему прискорбного, ожидая жатвы, представляя плоды, происходящие от страдания. Зная это, будем и мы благодарить Господа и за страдания, и за покой. Хотя обстоятельства бывают различные, но все вместе и каждая порознь направляются к одному концу. Подобно как сеяние и жатва, будем и бедствия переносить мужественно, с благодарностью, и покой со славословием,
чтобы нам сподобиться и будущих благ, благодатью человеколюбием Господа нашего Иисуса Христа, которому слава и держава, теперь всегда и веки вечные. Аминь. Аминь. Пастырь Израилев, немли, водящий, как овец Иосифа, восседающий на херувимах, яви себя пред Ефремом и Вениамином, и Манассею, воздвигни силу Твою и приди спасти нас, Боже, восстанови нас, да воссияет лицо Твое и спасемся. Господи Боже, сил, доколе будешь гневен к молитвам народа Твоего, Ты напитал их хлебом слезным и напоил их слезами в большой мере, положил он нас пререкание соседям нашим, и враги наши издеваются над нами. Боже, сил, восстанови нас, да воссияет лицо Твое и спасемся. Из Египта перенес Ты виноградную лозу, выгнал народы и посадил ее, очистил для нее место и утвердил корни ее. И она наполнила землю, горы покрылись тенью ее и ветви ее, как кедры Божии. Она пустила ветви свои до моря, отрасли свои до реки. Для чего разрушил Ты ограды ее так, что обрывают ее все проходящие по пути? Лесной вепрь подрывает ее, и полевой зверь объедает ее. Боже, сил, обратись же, призри с неба и воздвиги, посети виноград сей. Охрани то, что насадила десница Твоя, отрасли, которую Ты укрепил себе. Он пожжен огнем, обсечен от прещения лица Твоя, погибнут. Да будет рука Твоя над мужем десницы Твоей, над сыном человеческим, которого Ты укрепил себе. И мы не отступим от Тебя, оживи нас, и мы будем призывать имя Твое. Господи Боже, сил, восстанови нас, да воссияет лицо Твое, и спасемся. Радостно пойте Богу, твердыню нашей восклицайте Богу Якова, возьмите псалом, дайте тимпан, подкозвучные гусли и псалтирью, трубите новомесяче и трубою, определенное время в день праздника нашего, ибо это закон для Израиля, устав от Бога Яковлева. Он установил это во свидетельство для Иосифа, когда он вышел из земли египетской, где услышал звуки языка, которого не знал. Я снял с рамен его тяжести, и руки его освободились от корзин. В бедствии ты призвал меня, и я избавил тебя. Из среды грома я услышал тебя, ты в переводах миривы испытал тебя. Слушай, народ мой, и я буду свидетельствовать тебе, Израиль, о, если бы ты послушал меня. Да не будет у тебя иного Бога, и не поклоняйся Богу чужеземному. Я, Господь Бог твой, изведший тебя из земли египетской, открою уста мои, я наполню их. Но народ мой не слушал гласа моего, и Израиль не покорялся мне, потому я оставил их упорству сердца их, пусть ходят по своим помыслам. О, если бы народ мой слушал меня, и Израиль ходил моими путями, я скоро смирил бы врагов их и обратил бы руку мою на притеснителей их. Ненавидящие Господа раболепствовали бы им, а их благоденствие продолжалось бы навсегда. Я питал бы их током пшеницы, насыщал бы их медом из скалы. Бог стал сонми боков, среди богов произнес суд, доколе будете вы судить неправедное, оказывать лицеприятие нечестивым. Давайте суд бедному и сироте, угнетенному и нищему, оказывайте справедливость. Избавляйте бедного и нищего, исторгайте его из руки нечестивых. Не знают, не разумеют, во тьме ходят, все основания земли колеблются. Я сказал, вы боги и сыны Всевышнего, все вы. Но вы умрете, как человеки, и падете, как всякий из князей. Восстань, Боже, суди землю, ибо ты наследуешь все награды. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно, веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, веки веков. Аминь. С нами, Бог, разумейте языцы, покоряйтеся, яко с нами, Бог. Услышите до последних земли, яко с нами, Бог. Могущие, покоряйтесь,
яко с нами Бог. Аще бы паки возможете и паки побеждены будете, яко с нами Бог. И же аще совет совещеваете разорит Господь, яко с нами Бог. И слово ежаще возглаголите не пребудет в вас, яко с нами Бог. Страха же вашего не убоимся, ни же смутимся, яко с нами Бог. Господа же Бога нашего того освятим, и той будет нам страх, яко с нами Бог. Яще на него надеясь я буду, буди мне освящение, яко с нами Бог. И уповать буду на него, и спасуся им, яко с нами Бог. Сиазы дети я же медади Бог, яко с нами Бог. Люди, ходящие во тьме, видишь свет велей, яко с нами Бог. Живущего в стране и сене смерти свет воссияет на вы, яко с нами Бог. Яко жив отроче родися нам, сын и дадися нам, яко с нами Бог. Его же начальство быстро рами его, яко с нами Бог. И мира его несть предела, яко с нами Бог. Нарицается имя его велико совета ангел, яко с нами Бог. Чуден советник, яко с нами Бог. Бог крепок, властитель, начальник мира, яко с нами Бог. Отец будущего века, яко с нами Бог. С нами Бог, разумейте языцы, покоряйтеся, яко с нами Бог. День прошед, благодарю тебя, Господи, вечер прошу. С ночью без греха подать мне спаси, спаси меня. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. День пришед, славлю тебя, Владыка. Вечер прошу, с ночью без блаженства, подашь мне спаси и спаси меня, и ныне присно веки веков, аминь. День пришед, песнословлю тебя, святый вечер прошу, с ночью ненавечен, подашь мне спаси и спаси меня. Бесплотные сестро херувимское, немощными песнями тебя славословят, шестокрыльные животные серафимы, непрестанными глазы тебя превозносят, ангелов же вся воинство три святыми песнями тебя восхваляют, прежде бо всех, если сый Отец, и безначально имаши твоего Сына, и равночестно носяй Духа жизни, Троицы, являющей нераздельное, Пресвятая Дева Мати Божия, иже Слово самовидцы и слуги, пророк же и мученик все лица, яко бессмертну имущий жизнь, о всех молитесь прилежно, яко все есть мы в бедах, да прелести избавшись лукавого, я ангельскую вопием песнь, святый, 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 три святый, Господи, помилуй, спаси нас. Аминь. Верую во единого Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, свет от святого истина, от Бога истина, рожденно несотворенно, единосущна своим же вся бывша, нас родит человек и нашего ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося Духа Святой Марии, и восчеловешися, распятого жезлами при Понтийском Пилате, и страдавший и погребенный, и воскресшего в третий день по Писанию, и вошедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою, судите живым и мертвым, и Боже царствие не будет конца. И в Духа Святаго Господа истинного и животворящего, и живот Отца исходящего, и же со Отцем и Сыном споклоняемый, славим и глаголовшего пророки, во единую святую соборную апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых,
и жизни будущего века. Аминь. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас, грешных. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас, грешных. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас, грешных. Все небесные силы, святых ангелы, архангел, молите о нас, грешных. Святый Иоанн, пророк и предтеча и креститель Господа нашего Иисуса Христа, моли о нас, грешных. Святые славные пророки, мученицы и все святые, молите о нас, грешных. Преподобные богоносные отцы наши, пастыри и учители вселенной, молите о нас, грешных. Непобедимая и непостижимая, и божественная сила честного же творящего креста, не остави нас, грешных. Боже, очисти нас, грешных. Боже, очисти нас, грешных, и помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесе, остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть Царство и сила и слава во веки. Аминь. Невидимых враг моих, неусыпнее, не веси, Господи, окаянное, плоти моя, неможение веси, создавай меня, тем же в руце Твои, предаю дух мой, покрый меня крылом Твоей благости, да никогда усну в смерть, и умные мои очи просвети в наслаждение божественных словес Твоих, и воздвигни меня во время благопотребно, Твоему словословию, яко един благ и человеколюбец, призри, услышь меня, Господи Боже мой, яко страшен суд Твой, Господи, ангелам, предстоящим человечком, водимыми, книгам разгибаемым, делом испытуемым, помыслом истязуемым, кий суд будет мне зачатого во грехе, кто мне пламень угасит, кто мне тьму просветит, аще не Ты, Господи, помилуйши меня, яко человека любят, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, слезами дашь, Боже, яко же иногда жене грешницы, исподоби меня, омочите нози Твои, яжеми от пути прелести сподобившей, и мира благоухание Тебе приносить, житие чисто покаяниями созданное, да услышу, и аз желаемый Твой глаз, вера Твоя, спаси тебя, иди в мире, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Непостыдную Богородица, надежду Твою имея, спасуся, предстательство Твое, стяжав, пречистая, не убоюся, пожену врага моя и побежду я. Воедин оболкися, яко в броня кровь Твоя, и всемогущую Твою помощь, моляся, вопию Тебе, Владычице, спаси меня молитвами Твоими, и восстави меня от мрачного сна к Твоему славословию, силою из Тебе воплотившегося Сына Божия. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую, херувим и славнейшую, без сравнения с Серафим, без искрения Бога, слава Родчу, сущую Богородицу Тебя, величаем. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи, Господи, избави нас от всякой стрелы, летящей во дни. Избави нас и от всякой вещи во тьме приходящей. Прими жертву вечернюю рук наших воздеяния. Сподоби же нас ночное поприще без порока прийти, неискушенный от злых. И избави нас от всякого смущения и боязни. Я же от дьявола нам пребывающие. Даруй душам нашим умиление и помыслам нашим попечение, еже на страшнем и привечнем Твоем суде испытание, пригвозди страху Твоему плоти наша и умерти
уды наши сущие на земли, да и сонным безмолвием просветимся зрением судеб твоих. Отыми же от нас всякое мечтание неподобное и похоть вредну. Восстави же нас во время молитвы утвержденно к вере и преспевающих в заповедях твоих благословляем и благостью единородного сына твоего, с ним же благословенный си, с пресвятым и благим же творящим твоим духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся, преподем Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся, преподем к самому Господу Иисусу Христу, Царю и Богу нашему. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей, но в законе Господа все воля его, и о законе его размышляет он день и ночь, и будет он как древо, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свое во время свое, и лист которого не вянет, и во всем, что он не делает, успеет, не так нечестивые, не так, но они, как прах, возметаемый ветром с лица земли, потому не устоят нечестивые на суде и грешники в собраниях праведных, ибо знает Господь путь праведных, а путь нечестивых погибнет. Зачем метутся народы и племена, замышляют тщетное, восстают цари земли, и князья совещаются вместе против Господа и против помазанника Его. Расторгнем узы их и свергнем с себя оковы их, живущий на небесах посмеется, Господь поругается им, тогда скажет им во гневе своем, и яростью своей приведет их в смятение. Я помазал царя моего над Сионом, святой горою моею, возвещу определение. Господь сказал мне, ты сын мой, я ныне родил тебя, просил меня, и дам народы в наследие тебе, и пределы земли во владение тебе. Ты поразишь их жезлом железным, сокрушишь их, как сосуд горшечника. Итак, вразумитесь, цари, научитесь судьи земли, служите Господу со страхом и радуйтесь пред Ним с трепетом. Почтите сына, чтобы он не прогневался, и чтобы вам не погибнуть в пути вашем, ибо гнев его возгорится вскоре, блаженны все уповающие на него. Господи, как умножились враги мои, многие восстают на меня, многие говорят, душе моей нет ему спасения в Боге, но ты, Господи, щит предо мною, слава моя, и ты возносишь голову мою, глазом моим звая Господу, и он слышит меня со святой горы своей. Ложусь я и сплю, и встаю, ибо Господь защищает меня. Не боюсь тем народа, которые со всех сторон ополчились на меня. Восстань, Господи, спаси меня, Боже мой, ибо ты поражаешь ланиту всех врагов моих, сокрушаешь зубы нечестивых. От Господа спасение, над народом твоим благословение твое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно, веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого Бога ответа недоумеющий, святи молитву якого, владычицы грешные приносим, помилуй нас, слава Отцу и Сыну, Святому Духу, Господи, помилуй нас, на тябу, уповахам, не прогневайся на зело, ниже помяни беззаконие наше, но призри ныне, яко благоутробенные, избави нас от рак наших, ты бойся, Бог наши, мы люди твои, все дела рук твои, и имя твое призываем, ныне присно и во веки веков, аминь. Милосердие дверь отверзи нам, благословенная Богородица, надеющаяся на тебя, да не погибнем, но да избавимся тобой от бед. Ты боишься спасения рода христианского, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков, аминь. Честнейшую, херувим и славнейшую, без сомнения, Серафим, без истления Бога, Слово лучше, сущую Богородицу тебя величаем. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Владыка Божий, Отче Сиди, Жителю, Господи, Сыне Единородный Иисусе Христе, Святой Душе, едино Божество, едино сила, помилуй меня грешного, ими же веси судьбами спаси, недостойно работаю его, яко благословенный си, во веки веков. Аминь. Господи, сил славе будет, и много боролся тебе, помощника скорбя мимо мы. Господи, сил помилуй нас, хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждение сил Его. Господи, сил с нами будет, и много боролся тебе, помощника скорбях не имамы.
Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Господи, сил с нами буди, и много бы разве Тебе, помощника скорбях неимомы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтире гуслях. Господи, сил с нами буди, и много бы разве Тебе, помощника скорбях неимовы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его во струнных и органе. Господи, сил с нами буди, и много бы разве Тебе, помощника в скорбях неимовы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его в кимбалях доброгласных, хвалите Его в кимбалях восклицания. Всякое дыхание да хвалит Господа. Господи, сил с нами буди, и много бы разве Тебе, помощника в скорбях неимовы. Господи, сил, помилуй нас. Хвалите Его во святых Его, хвалите Его во утверждении сил Его. Господи, сил с нами буди, и много бы разве Тебе, помощника в скорбях неимомы. Господи, сил, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Господи, аще небыхом святая Твоя, имели молитвенники и благостыни Твою, милующие нас, как смели быхом спаси пети Тя, и Боже славословить непрестанно ангелы сердцеведчи, пощади души наши, и ныне пресно и во веки веков, аминь. Многое множество моих Богородицы прегрешений, к Тебе прибегу, чистое спасение требуя, посети немоществующую мою душу, и моли Сына Твою, Бога нашего, дать ими оставление я же содеях лютых едино благословенно. Всесвятая Богородица, во время жизни моя, не остави меня человеческому предстательству, не вери мя, но сама заступи и помилуй мя. Все упование на Тя возлагаю, Матерь Божия, сохрани меня под кровом Твоим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. И же на всякое время, на всякий час, на небеси и на земле поклоняемый славе Христе Божий, долго терпеливый, много милости, много благоутробней, и же праведная, любя и грешная, милая, и же вся завыка спасения обещания ради будущих благ, сам Господи, прими и наши в часть всей молитвы, исправи жизнь нашу к заповедям Твоим, души наши освети телеса, очисти помышления, исправи мысли, очисти, и избави нас от всяких скорби, зол и болезней, и огради нас святыми Твоими ангелы, дополчением их соблюдаемыми, и наставляем и достигнем соединения веры в разум неприступная Твоя слава, яко благословенности во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую, херувим и славнейшую, без сравнения, серафим, без искнения Бога, Слово Родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи, Владыка, живота мою, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия, сребролюбия не дашь мне. Дух же смиренно-мудрия, целомудрия, терпения и любви даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй зрите мне моя согрешение, не суждайте брата моего, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. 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 Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Боже, милости буди нам грешным.
создал и нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас, грешных. Господи, владыка живота мою, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия и сребролюбия не дашь мне. Дух же смиренно мудрее, целомудрее, терпение, любви даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй, зрите мне мое согрешение, осуждать брата моего, яко благословен и во веки веков. Аминь. Нескверно, неблажно, нетленное, пречистое, чистое дева, Богоневеста, владычица, я же Бога слово человеком, преславным Твоим Рождеством соединившее, и три, и отринувшее естество рода нашего, небесным совокупшее, я же ненадежных едина надежда и боривых помощи. Готовое заступление к Тебе, притекающих, и всех христиан прибежище, не гнушайся меня грешного, скверного, скверным помыслы и словесы, и деяниями всего себе, непотребно сотворша, и разумом лености, сластей жития, раба бывша, но яко человеколюбию Бога Мати, человеколюбие, умилосердися, а мне грешним и блудним, и прими мое, еже от скверных устен приносимое Тебе моление и Твоего Сына, и нашего Владыку, и Богом, и Господа, Матернее Твое дерзновение употребляющее, моли, да отверзет и мне человеколюбные утробы Своей о благости, и, презрев мое бесчисленное прегрешение, обратит меня к покаянию и Своих заповедей делателям искусно явит меня и представит, и предстань мне присно, яко милостивая, и милосердная, и благолюбивая, настоящему божитие теплая представительница и помощница сопротивных нашествия, отгоняющей и ко спасению наставляющей мя, и во время исхода моего, окаянную мою душу, соблюдающей, и темные зраки лукавых, бесов далече от нея отгоняющие, страшный же день суда, вечное мя, избавляющий муки, и неизреченные славы Твоего Сына и Бога нашего, наследника мя, показующим, юже и да улучу, владычице моя, Пресвятая Богородица, Твоим ходатайством и заступлением, благодатью и человеколюбием единородного Сына Твоего, Господа и Бога нашего, и Спаса нашего Иисуса Христа, Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение с обезначальным Его Отцем, Пресвятым, благим и жетрящим Его Духом, ныне, присно и во веки веков. Аминь. И дашь нам, Владыка, на сон грядущим покой тела и души, и сохрани нас от мрачного сна греховного и от всякого темного и ночного сна страсти, укроти стремление страсти, угаси рожжение стрелы лукавого, я же на нынстивно движимое, плоти нашей восстание утоли, и всякое земное и вещественное наше мудрование успи, и даруй нам, Боже, бодр ум, целомудр помысл, сердце трезвящееся, сон легок, и всякого сатанина мечтания изменен, восстай же нас во время молитвы утвержденно на заповедях Твоих, и память судеб Твоих в себе твердо имуще, всеночное славословие нам даруй, во ежепети и благословите, и славословите пречестное великолепое имя Твое Отца и Сына и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Преславная Преснодева Матерь Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему Богу нашему, да спасет Тобою души наше упование, мой Отец, прибежище мой Сын, покров мой Дух Святый, Троица Святая, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Владыка, милостивый Господи Иисусе Христе наш, молитвами все причистят, Владыча наша Богородица, Преснодева Мария, силу честного же творящего Христа, предстательством честных небесных сил, бесплодных честного славного пророка, влетящих крестителя Иоанна, своих славных и всех вальных апостолов, святых славных и доброповедных мучеников, преподобных и богоносных отцов наших, святых и праведных Богоотец и Акима Айна, и всех святых Твоих, благоприятную сотвори молитву нашу, даруй нам оставление прегрешений наших, покрой нас кровом крылу Твое, отжени от нас всякого врага и супостата, умири нашу жизнь, Господи, помилуй нас и мир Твой, и спаси души наши, яко благо человеколюбец, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Благослови, Боже, милости будь нам грешным. Создавши нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас. Аминь. Чтение великого покаянного канона Андрея Крицкого закончено. Прочтены 4 части. Полностью будет читаться на 5-й неделе в среду. Время еще уточним, когда. На 5-й неделе Великого Поста. Mm-hmm.